Иду я на горе, горней Чуковки, читает Комаревцева Софи. Скачет сито по полям, а корыто по лугам, за лопатой битва вдоль по улице пошла. Топорыто, топорыто, так и сыплется с горы. Испугалась коза, растопырила глаза. Что такое, почему? Ничего я не пойму. Ну, как черная железная нога, побежала, поскакала кочергам. И помчались я по улице ножи. И держи, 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 держи. И кастрюля на бегу закричала утюгу. Я бегу, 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 удержаться не могу. Вот и чайник за кофейником бежит, тараторит, тараторит, дребезжит. Утюги идут, подкрякивают, через лужи перескакивают. А за ними блются, блются, дзы-ля-ля, дзы-ля-ля, вдоль по улице несутся, дзы-ля-ля, дзы-ля-ля. На стаканы дзынь натыкаются, и стаканы дзынь натыкаются. И бежит, бремчит сковорода. Вы куда, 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 куда? А за ней вилки, рюмки, да бутылки, чашки, да ложки скачут по дорожке. Из окошка вывалился стол и пошел, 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 пошел. А на нем, как на лошади верхом, самоварищ сидит и товарищам кричит. Уходите, спасайтесь в железную трубу, бу-бу-бу, бу-бу-бу. А за ними вдоль забора скачет бабушка Федора. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, воротитесь домой. И ответила корыто на Федора, я сердита. И сказала кочерга, я Федоре не слуга. Фарфоровые блюдца над Федорою смеются. Никогда мы никогда не воротимся сюда.